Ребят, всем привет! Не так давно столкнулся с проблемой скрип резинок дверных. Многие говорят, что это прерогатива старых машин. На самом деле у меня было много старых машин. На старых машинах вообще такого я не замечал, такого не было. Есть даже видео, где парень на каком-то Мерседесе там тоже чем-то натирает. Причем Мерседес покруче и поновее моей машины будет. Там тоже такая проблема. В общем, куча видео. Многие советуют УВДшкой не брызгать, а именно наносить на тряпочку, там фланелевую или какую-то хлопчатобумажную, и натирать тряпочкой ВДшкой. Я это все делал не один раз, хватает это буквально на неделю, того меньше. Кто-то советует силиконовой смазкой, кто-то мылом натирает. Ну, все это дело вымывается все равно водой, дождем, после автомойки. В общем, все это я перепробовал. Даже есть видео, парень глицерином натирает. Не знаю про глицерин, ничего не могу сказать. И в очередной раз, когда я проводил эту процедуру, моя мама посмотрела на это все и говорит: что ты мучаешься? Возьми, говорит, и натри парафином. Я такой: о, эврика. В общем, что я и сделал, ребят. Ну, в моем случае нашлась только такая большая свечка. Натирал я маленькой, обыкновенной. Все на самом деле очень просто. На чистую помытую резинку, ну, обычным способом просто натираем все резиновые места. Единственный минус: парафин, он все равно скатывается, образуются вот такие комочки. Это не страшно, комочки все убираются обычной тряпочкой. Это я просто вам показал. Здесь уже все резинки натерты парафином. Натирал я это весной. Вот, получается, уже полгода прошло. Никаких скрипов, никаких. Я просто забыл вообще, что это такое. А это просто недавно столкнулся. Знакомый тоже спросил, говорит: чем ты, говорит, как ты избавлялся? И я вспомнил, что да, я просто натер парафиновой свечкой. И я забыл, что это такое. Так что, ребят, огромное спасибо моей маме. Дай бог ей здоровья и долгих лет жизни. Все-таки возраст и опыт дает о себе знать. Так что, ребят, пользуйтесь. Забудете о том, что такое скрипят резинки. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всего доброго.